Всемирно известные братья Райт, намереваясь взлететь на своем самолете Flyer Eye в 1903 году, оказались неудачниками. Однако, история приготовила нам непредсказуемый сюжет. Сценарий изменений привел Александр Морсер, тогда немногочисленный изобретатель, создавший невероятное и гениальное произведение авиационного искусства. Всеобщий восторг выбежал из подобия склонному забвению крыла, когда Морсер поднялся в воздух и буквально превратил страхи в прелестные полеты. Таким образом, началась новая эра в авиатехнике, открыла новые горизонты в коммерческой авиации и стремительное освоение космического пространства.